Ну что, хорошего всем. У нас уже вечера сегодня. Я хочу поговорить немножко о том, как делаются шибера и почему делаются так, почему это хорошо. Потому что сейчас у народа какое-то странное восприятие, по крайней мере год назад я несколько раз слышал, и даже мы изъяли из комплектации своих печей шибера, из рассказа, что это опасно, что можно угореть, что все очень плохо. Вот некоторая паника была, да, поэтому давайте более подробно к этому варианту мы подойдем. Вот сейчас это заготовочки, я сделаю дверцу с шибером в свои печки. То есть они, в принципе, и в печке активного горения, и в банные подходят, и очень хорошо позволяют раскочегарить печь прям до немыслимого свечения, да, увеличив доступ кислорода. И прекрасно работают с печками длительного горения. Мне это и больше понравилось гораздо, значит, конструкция, чем надвижной колпачок, который делает народ. Почему, тоже объясню в процессе работы. Значит, вот это вот заготовки под крышечку с шиберным выходом. А вот это вот стандартный шибер я сейчас собрал. Тоже покажу его в детальках, как он собирается, как работает и так далее. Почему мы берем за него денег. Вот сейчас найдем. И все это я вам продемонстрирую. Ну вот мы сейчас варим в основание трубочку под шибер. Это у нас будет крышечка. Сейчас я попробую вам показать и зафиксировать это безобразие. Да? Вот, после чего я просто провариваю его по кругу, и, в общем, я думаю, что никаких проблем с этим не возникает совершенно. То есть народ понимает, как это делается. Ну вот мы практически все детальки для крышки с шибером сделали. Вот сама по себе врубка. Вот туда сейчас я еще накатаю гофру. Будет вставляться, соответственно, крышка. Вот это вот встанет в крышку. И вот это вот подгонится и нормально оденется, значит, закроет крышку с другой стороны. И можно будет собирать, собственно говоря, сам шибер. Вот деталька от шибера лежит. Сейчас вторую такую же возьму и будем собирать шибер. Ну вот, мы сделали практически крышку. Вот она теперь так выглядит. Набили изнутри камневатой, как я делаю со всеми крышечками своими. Вот с обратной стороны заход. Сейчас накатаем гофру. И, собственно говоря, накинем сверху вот эту вот крышечку. Вот. И она у нас будет готова к окончательной сборке. В принципе, можно считать, что мы топочную дверку с шибером исполнили. Осталось только вставить шибер сам внутрь. Ну что ж, перейдем к шиберу. Какой он у нас есть. Вот у нас шибер. Он вполне себе взрослый по всем параметрам. Он в точности повторяет большие шибера с дымоходов. Пружинные. То есть у него пружинка, у него стопора, у него сделан упор, который позволяет, когда вы закрываете, не дает прокручиваться. То есть вот он в открытом состоянии встал, уперся. Открытое положение шибера.
Теперь возвращаемся к вопросу о том, что шибер, полностью перекрыли тягу и все умерли. Значит, смотрим сюда. У нас сделан технологический зазор в шибере. Достаточно большой. И у нас специально засверлено отверстие в шибере. То есть никаким макаром полностью тяга не перекрывается. Она очень сильно ограничивается в моменте закрывания шибера, но тем не менее наглухо труба не перекрывается. Поэтому если что-то осталось в горячей печке, то все это поднимается и выходит в трубу. Нету момента того, что мы закрыли и все, наглухо перекрыли дымоход. Ничего подобного. Тяга остается технологическое отверстие, которое это обеспечивает, остается технологический зазор между шибером и трубой. Вот. Очень хорошо он обеспечивает плавно, тонко регулировку тяги. Поэтому я вот очень люблю шибер использовать. В отоплении так прям вот прекрасно. Да, собственно говоря, и в банных печах, если вы куда-то отходите, да, и не хочется, чтобы там все это со страшной силой прогорало, можно спокойно совершенно взять и подуменьшить тягу, соответственно, расход дров уменьшится, и все будет хорошо. Вот такой вот у нас красивый, технологичненький шибер. Вот он у нас весь из себя прекрасен. Очень рекомендую шибер к нашим печкам. Мы долго разные пробовали конструкции, и вот все-таки сделали полноценный шибер, как он на всех полноценных дымоходах. В общем-то, как и все остальное. Взрослый шибер на маленькую печку.